На сегодняшний день Вологодская область считается лидером лесной промышленности. Насколько я знаю, группа вашей компании на базе Сокольского дока хочет собирать масштабнейшее производство. В чем суть? И можно ли в этом случае говорить о том, что в нашем регионе будет создан огромнейший лесной кластер? Да, безусловно, можно. На сегодняшний день Сокольский док является лидером деревянного домостроения России. В сегменте деревянных домов из клееного бруса производится более 60 тысяч кубических метров этой продукции. Также Сокольский док производит не строганные пиломатериалы и строганные пиломатериалы. И вот на основе этого самого дока мы хотим построить новое производство так называемых перекрестно склеенных или CLT, как это называют в Европе, панелей. Суть этого продукта заключается в том, что он позволяет собирать из него дома большой этажности. В Европе из этого продукта строятся дома высотой до 24 этажей. То есть речь идет о фактически формировании из перекрестно склеенных досок панелей толщиной 20, 30, 40 сантиметров, которые заранее фабрикуются, в них вырезаются проемы под окна и двери. Из этих панелей, как из конструктора, собирается дом. Может быть, так сказать, дом одноэтажный, двухэтажный, это может быть школа, это может быть детский сад, это может быть жилой дом. И вот именно это мы намерены производить, поставлять, для начала за рубеж, потому что, так сказать, там нормативы для строительства таких домов уже приняты и строительство ведется. Ну и в конечном итоге в Россию, где пока таких нормативов нет, но мы активно работаем, в том числе с Минстроем, потому чтобы такие нормативы были приняты, и в российских городах появились многоэтажные дома, сделанные из дерева, а не из бетона. На сегодняшний день SLT-панели – это такое активно, ярко развивающееся в лесной индустрии. И более того, оно входит в приоритет новой стратегии отрасли Минпромторга 2030 года. И вот цитирую, Минпромторг ожидает, что развитие этого сегмента при сравнительно небольших капиталовложениях позволит вдвое увеличить размер добавляемой стоимости продукции на единицу объема. Так ли это? Безусловно, мы рассчитываем, что этот продукт будет создавать добавленную стоимость и будет не только новым словом в деревянном домостроении, но и продуктом, который позволит нам зарабатывать прибыль и оправдывать те инвестиции, которые мы в него, собственно, сделаем. Но еще раз повторю, очень важно принятие соответствующей нормативной базы, потому что на сегодняшний день, например, что касается пожарных норм и правил, они не предусматривают многоэтажных домов из дерева, только, так сказать, из железобетонных конструкций. Это должно поменяться. На сегодняшний день группа ваших компаний насколько комфортно чувствует в Вологодской области в отношении лесосельвообразия, преференций со стороны правительства? Да, безусловно, и губернатор, и, так сказать, правительство Вологодской области всячески поддерживают нас в реализации наших инвестиционных проектов. Вот мы только сегодня вели переговоры по подаче так называемого приоритетного инвестиционного проекта под расширение расчетной лесосеки, которую мы будем эксплуатировать в Вологодской области. Мы согласовали все основные параметры, обязательства инвестиционные с нашей стороны, соответственно, решение вопросов по лесу со стороны администрации. Я думаю, что будем двигаться в унисоне, никаких проблем или существенных препятствий я не вижу. Ну и, конечно же, о планах и прогнозах в плане производства в нашем регионе и вашей компании в других. Что нового будет открыто, что еще вы будете делать? По нашей компании в целом или по Вологодской области? По Вологодской области и, может быть, соседним регионам. Мы, во-первых, так сказать, сейчас идет разговор, кстати, сегодня проходит лесной форум, идет разговор о увеличении интенсивности использования существующей лесосеки. Я могу привести вам несколько цифр. В России на сегодняшний день заготавливается 12 миллионов кубических метров леса по итогам 2017 года. Вот представляете себе территорию России и, например, территорию Финляндии. Вот маленькая Финляндия, которая всего фракция, так сказать, того, что есть в России, заготавливает 73 миллиона кубических метров леса. Поэтому нам очень, так сказать, еще есть куда идти и развиваться для повышения интенсивности лесопользования. И это один из главных проектов, которые мы тоже намерены реализовать. Это связано с строительством лесных дорог, это новые правила использования леса, это так называемые рубки ухода и так далее, и так далее, и так далее. Спасибо большое вам за беседу, отличной выставки.